Новый шашлык придумал. Не поверите, я придумал новый шашлык. В Ташкенте есть один очень популярный кебаб, его называют кто уч-панджа, кто беш-панджа. На 3 шампурах или на 5 шампурах. Нанизывают мясо полосочками, перемежая их ребрышками и курдючным салом. И получается вот такая конструкция. У меня на основе этого кебаба возникла новая идея. В чем ее новость состоит? В Ташкенте понятно все. Ребрышко, курдючок, немного мяса. Все как любят в Ташкенте. Но сейчас я нахожусь в Москве, где к курдюку отношение средненькое. Ну вот ребрышки есть везде. Руки и голова у моих подписчиков есть везде. Смотрите, по 2 ребрышка. Что здесь мясо есть? Здесь зубами-то уцепиться практически не за что. Но жирка вполне достаточно. Кроме того, я могу сказать, что в ташкентском варианте кебаба беш-панджа либо уч-панджа ребрышки используются для чего? Арматура. Понимаете, чтобы удержать все это вместе. Шампуры, а поперек ребра. Получается хорошая, надежная конструкция. У нас практически все то же самое. Ребра будут нести нагрузку. Но мы сейчас еще сделаем с вами так, что эти ребра получатся необыкновенно вкусными. Не верите? Ну, смотрите внимательно. Я сейчас нарезаю по 2 ребрышка. Для чего? Вот отсюда шампуры пройдут, да, и будет удобно. Такой хороший, толстый, надежный кебаб. Мы между ребрышек кусочки мяса будем нанизывать. Но вместо жира мы поставим фарш для люля-кебаба. Мы и вот эти ребрышки сделаем с вами необыкновенно нежными, необыкновенно вкусными. Как? Почему? Сейчас объясню. Видите, перец черный, зернышками, прям зернышками целиком. Видите, вот морковочка, да? Пусть тоже здесь побудет вместе с ребрышками. Пусть украсит их своим вкусом и ароматом. Лучок. Ну, напополам порежем, чтобы он много места не занимал. А в него гвоздику. Словом, все традиционно, как мы обычно готовим белые бульоны. Только мы сейчас бульон не готовим. Мы просто минут 30-40 поварим на маленьком огне ребрышки. И именно такие уже полуготовые ребрышки мы и будем использовать для нашего шашлыка. Ну, парочку лавровых листиков, пускай вкусно будет, пускай будет ароматно. И все заливаем водой так, чтобы едва-едва покрыло. И сразу же включаем под ним огонь, потому что времени у нас нет, у нас все будет готово очень скоро. Несмотря на то, что шашлык мы задумали довольно сложный. Довольно сложный шашлык, потому что он будет содержать в себе все самое лучшее, что только может дать баран. Посмотрите, вот и нежное, очень вкусное мясо. Этого барана я выдерживал. Вот у меня вся туша баранья повисела несколько дней для того, чтобы мясо стало мягче. Можно, конечно, добиться размягчения мяса и другими способами, да, при помощи каких-то маринадов. Но ничто так хорошо и аккуратно не размягчает мясо, как время. Лимфоузел, либо без, как его называют у тюркских народов, вырезали, выбросили. Все, дальше с мясом можно работать как обычно. Вот этот кусочек мяса, смотрите какой, видите, такой жилистый. Его следовало бы вообще отнести к голяшке, и я бы его оставил не для шашлыка. Например, для плова. Ну вот. А вот здесь у нас все такое вполне себе шашлычное. Из выдержанного, мягкого, нежного ягненка можно готовить шашлык даже и из задка. Мясо на косточке тоже надо оставить. Мы же не все шашлык будем готовить. Мы будем готовить что-то еще. А вот здесь прям вот то, что надо. Прямо отличное мясо, которое мы могли бы нарезать с вами полосками. Вот это уже не полоска, да? Это не туда и не сюда. Куда это пустим? Вот такие обрезки мы пустим на фарш. Понимаете, как хорошо?
Ведь обычно, когда режешь мясо на шашлык, и вот думаешь, так, ну вот, а вот это вот, ну жалко же, жалко выбрасывать. А здесь ничего не выбрасываем. Здесь все, что хорошо и красиво, пойдет в шашлык, а все, что как-то висит не так, приклеено не так, слишком мелкий кусочек, все это отправится в фарш. Ну а вот это все богатство пригодится в каком-то другом блюде. Что-то у нас получается, что для фарша немного продуктов, хорошего мяса много, а для фарша маловато. Давайте все, что для фарша, мы уберем и порепетируем. Разложим кусочки примерно в той же последовательности, как мы их будем нанизывать на шампуры. Да? И, может быть, с каких-то можно еще обрезать. Вот это длинный, он будет на самом краю, понятно. Средний, коротенький. Вот. Все, что лишнее, все в фарш. Все в фарш. Аккуратненько, красиво. Значит, вот это все можно посолить, посыпать приправами, поперчить и убрать мариноваться. Приправы кто какие любит. Ну, я вот беру немного зиры, возьму немного кориандра, возьму немного черного перца. Пусть заготовочка прямо вот так и полежит, подождет своего часа. Ну а вот эти все обрезки пропускаем через мясорубку. Слишком крупные куски порезать кубиками помельче. Так в мясорубке легче будет работать. Там в шнеке, наверное, немного мяса еще осталось, да? Ну, чтобы его продавить, вот пара кусочков лука. Немного. Потому что если мы весь лук продавим через мясорубку, то вот тогда 100% люля-кебаб будет сваливаться с шампуров, потому что фарш получится очень жидким. Но если лук предварительно порезать очень мелким кубиком и точно так же порезать курдюк, то фарш получится просто замечательно. Ну, посмотрите, здесь у меня, я думаю, примерно килограмм мякоти, да? На килограмм мякоти это проверенные пропорции. Это то, что мы готовим уже вот не первый год, и всем нравится, потому что люля-кебаб – это мое фирменное блюдо. На банкетах, не знаю, на каких-то мастер-классах люди говорят, что вот такого люля-кебаба мы никогда не ели. Не полная ложка соли на килограмм фарша. Половина столовой ложечки черного перца. Кориандра берем столько же, сколько брали соли. Вот, почти что полная столовая ложка. А зиры вот столько, ну чайная ложка, может быть как полстоловой ложки. Это глядя на мясо. Бывает мясо такое вкусное, что добавлять к нему что-то, только портить. Но в основном, если вы находитесь вот в России, в средней полосе России, то эту баранину я бы обязательно приправлял, добавлял и зиру, и кориандр. На очень хорошую, на очень вкусную баранину я бы взял только соль и немного черного перца. А теперь надо не просто смешать курдюк, лук и мясо, но вымешать как следует. Так, чтобы это все превратилось в одно целое, в то, чего нет в природе. Не существует такого вкусного мяса, каким получается фарш для люля-кебаба. Кто сказал, что вода не имеет вкуса, цвета и запаха? Минеральная вода Тассай даже звучит, как серебряный колокольчик. В каждом стакане воды Тассай отражается синее небо над горными вершинами Тяньшаня, а каждый глоток приносит свежесть и благоухание горных ручьев. Идеально сбалансированная премиум вода
Тасай Эмеральд с 2001 года. Готов фарш, вымешан отлично. И теперь его нужно выложить на гастроемкость, разровнять тонким слоем и также вынести на холод. Посмотрите, какой он липкий, да его даже из миски выложить трудно. Но как бы мясо не переварилось, вернее, ребрышки. Понимаете, ведь разваренные ребра, слишком мягкие ребра, ничего держать не будут. Мы с вами договаривались, что ребра должны быть приготовлены только в половину. Разумеется, для того, чтобы стало возможным нанизать эти ребрышки на шампуры, и рядом там мясо, чередуя с фаршем, ребрышки надо вынести на улицу, чтобы они как следует остыли. Вы когда-нибудь видели шашлык, которому нужна крупа? Вот булгур, не знаю, там дробленая пшеница. Словом, надо взять что-то покрупнее манки. Сейчас объясню для чего. Во-первых, посмотрите, что такое булгур. Если речь идет о булгуре националь, то это вот такая янтарного цвета крупа, которая готовится очень-очень просто. Посмотрите. Раз половничек булгура, два половничек булгура. Немного соли, буквально чайная ложечка соли, два половничка булгура и 4 половничка бульона. Ведь ребрышки мы готовили, и у нас остался превосходный, отличный бульон. Посмотрите какой. Золото, а не бульон. Ставим на огонь. Огонь можно уменьшить. Накрываем крышку. Булгур как только впитает в себя всю влагу, так и готов. Фарш остыл, ребрышки остыли, мясо промариновалось. Перво-наперво надо собрать всю конструкцию здесь, на подносе. Делаем такие небольшие котлеточки под люля-кебаб, да? Чтобы руки не липли, можно смочить водой. Косточка, ребрышко прилепили, сделали нечто одно целое. Еще немного фарша снаружи. И кусочек мяса. Прилепили. Все хорошо. Давайте еще немного фарша. Можете теперь складывать все на поднос и собирать постепенно. Понимаете, какую роль играет фарш? Представьте себе настройки, да? Раствор какой-то, при помощи которого кладут кирпичи, здесь какие-то, не знаю, арматурки. Ну а теперь фокус с пронзанием шпагами. Скажите самое главное. Вам понятна идея, да? А вы догадываетесь, что и я тоже готовлю такой кебаб в первый раз? Поэтому давайте пойдем и посмотрим, что получится. Получится вкусно, замечательно.
но не получится. Тоже хорошо, тоже результат, потому что кое-чему мы все равно научились. Вот эти все разговоры, я сам дрова сожгу, уголь хороший получится, это все в пользу бедных разговоры. Вот посмотрите, дрова сгорели, но тут и угля-то уже нету. Сейчас вот только разобьешь эти головешки, поставишь шашлык, и жар как раз и кончится. Зачем же я сжег эти дрова? Ровно для того, чтобы нагреть вот это кирпичное корыто, которое сегодня у нас будет служить мангалом. Однако, как она нагрелась, знаете, ну вот видите, я спокойно держу руку снаружи кирпича. То есть еще бы 2 раза постолько, только тогда бы вот этот мангал прогрелся. Вот чем отличается кирпичный мангал от металлического, о чем меня постоянно спрашивают. Засыпаем обычный уголь. Ну как обычный, хороший, звонкий уголь. И вот этот вот уголь сейчас разгорится, и можно будет начинать готовить шашлык. Шашлык шашлыком. Но вы понимаете, да, что подавать одно только мясо на стол – это как-то неправильно. Я бы даже назвал это словом погрубее. Это жлобство какое-то. Обязательно должен быть салат. Салатов можно приготовить уйму, какую угодно. Вот у нас сегодня в холодильнике оказались помидорчики черри, немножко редиски, очень хорошие огурцы и какая-то салатная зелень. Булгур мы приготовили. Булгур приготовленный в бульоне после ребрышек. Но, по счастью, в холодильнике лежал еще один вот такой лимон. И из этого лимона мы сделали вот такой сок. И у нас есть немного оливкового масла, который мы сейчас смешаем с лимонным соком, немного посолим, немного поперчим. Разболтали. Получили чудесную салатную заправку. Все смешиваем. Берем пару ложечек и перемешиваем салат. Салат готов, и самое главное, чтобы его прежде времени не съели, пока мы будем мясо жарить. А мясо что там жарить? Слушай, 10 минут, 15 минут, пошли. Вот теперь-то кирпичики нагрелись, и снаружи тоже к ним уже не прикоснуться. Если бы мы не сожгли ту охапку дров с самого начала, то эти кирпичи и вот дно этого мангала кирпичное, оно бы просто забрало все тепло. А теперь обратите внимание, видите, я сделал мангал в 2 уровнях, из кирпичей собрал. Вот здесь вот очень низко, прям близко к углям будет, и здесь достаточно далеко от углей, да, и угля я здесь много класть не буду на этой стороне. Понимаете, да? 2 вида жара. Жар слабый и жар резкий, интенсивный. В трудах мангаловедов-теоретиков часто можно встретить предложение, что сначала обжарьте вот шашлык, либо стейк, в общем, мясо, запечатайте его, создайте на нем корочку, а уже потом доводите до готовности. Ну, если корочку, то вот, понятное дело, на вот этой невысокой части мангала. А доводить до готовности, ну, вот здесь, да? Но я подумал, а что если поступить наоборот? Что если сначала прогреть шашлык, тем более, посмотрите, здесь сантиметра 4 мяса. То есть это крупнее, чем довольно серьезный стейк. И тепло должно проникнуть внутрь мяса. Давайте попробуем. Попробуем 1 шашлык, 1 кебаб. Мы запечатаем и потом будем доводить до готовности. А другой наоборот. Сначала прогреем, а потом будем доводить до готовности. Ну и потом посмотрим, какой лучше. Вообще говоря, вы же понимаете, да, что у нас сегодня шашлык
Так никто не делал никогда. Я делаю это в первый раз. Вот как это делалось в Ташкенте. Ну, допустим, что здесь без ребрышек, но если пару ребрышек, то будет похоже на ташкентский оригинал. И, разумеется, мясо должно быть побольше. Но я вот его слепил из того, что у меня было. Да? Давайте попробуем. Давайте вот эту длинную конструкцию сначала запечатаем, а потом поставим доводить до готовности. А короткую наоборот. Вот давайте с нее и начнем. Поставим, и пускай начинает греться. Ну а за этим глаз да глаз. Здесь уголь очень близко, уголь жаркий. Вот с этим как поступим? Вот с этим недомерком. А давайте поставим его посередине. Так, ясно, понятно. Потек жир. И закипела уже поверхность на этом шашлыке, потому что очень близко. А этот стоит, как стоял. Ну, допустим, мы сейчас приготовим, и, допустим, у нас все получится хорошо. Я пока не уверен, откровенно говорю. Но вот как определить, который из кебабов пожарен лучше? Как определить? Внутри он должен иметь максимально равномерный цвет. Вот если большой кусок мяса, представьте себе, ну, как срез такой, как колбасы. Мы его испекли, пожарили, разрезаем. Внутри красное, здесь розовое, а здесь ободок вообще серый. То есть очень высокий градиент. Вот этот высокий градиент – это плохо. Это очень плохо. Я считаю, что с высоким градиентом приготовленное мясо – это плохое мясо. Мясо должно быть прожарено равномерно. Кстати, вот пока заболтались, чуть-чуть кое-где прихватило. Особенно там, где фарш, там, где люля-кебаб. Вспыхнуло. Что делать? Вот я знаю, что сейчас напишут. Если вспыхнуло, то давайте засыпайте солью. Значит, послушайте. Соль и песок – это вещества с абсолютно одинаковыми в смысле термодинамики свойствами. Что соль, что песок не горит. Что соль, что песок имеют примерно равную теплоемкость. Что соль, что песок, вот будем сейчас песком посыпать этот загоревшийся уголь, просто-напросто перекрывают доступ кислорода к углю. Понимаете? И только поэтому перестает гореть. А что вообще горит? Вот если мы жарили исключительно на углях, которые остались после того, как прогорели дрова, то некоторые язычки пламени могли бы вспыхивать из-за органических веществ, которые содержатся в дровах. В этих головешках, в этих угольках все еще содержатся. Эти органические вещества переходят в газообразное состояние. И именно они и дают эти языки пламени. А у нас вот сейчас, в данный момент, языки пламени дают другие органические вещества. Жир капает из мяса. И вот этот жир вспыхивает, потому что температура угля очень высокая. Под вторым кебабом, который на медленном огне, ничего не вспыхивает. Почему? Да потому что я разгреб угли по краям. Да? Горячо, достаточно горячо, но посмотрите, он же жарится равномерно. Вы видите, да, угли по периметру, а вот зарумянилось первым делом здесь посередине. Как же так получилось? Что? В чем фокус? Сейчас объясню. Эти угли, которые находятся по краям вот этой части мангала, каждый из них, вот с этого угла, с этого угла, с этого угла, он посылает лучи во все стороны. Вверх, вбок, к середине. И те, которые к середине, они складываются между собой. Понимаете? Да, этот луч, который пошел по косой, он немножко меньше греет, чем тот, который пошел бы по прямой. Но по прямой здесь только один луч. А вот сюда, в середину, светят 1, 2, 3, 4 луча. Поэтому получается, что жарится равномерно. А посмотрите, вот просто мясо, без фарша, как жарится. С этой стороны прям уже хорошо. А с этой стороны не очень. И обратите внимание, какое мягкое мясо под пальцем. Из этого я делаю вывод, что внутри оно еще сырое. Оно может быть и хорошо, американцам понравится. Но я считаю, что в шашлыке мясо должно быть розовым внутри, а не красным. И не серым. И не серым, как считает Павел Колосов.
Есть у нас один такой. А вот это хорошо жарится. Смотрите, как хорошо жарится. Смотрите, как красиво все идет. Сейчас вот еще вот эту сторону подрумяню. И вы знаете, да мне кажется, что я не буду его даже доводить вот на этом резком жару, вот на этой части мангала. Потому что я уверен, что он потихоньку, он как тот старый бык, который с горы спускается не спеша. Понимаете? И он приготовится равномерно. Я это предсказываю, я это чувствую. Я это не знаю наверняка, мы это потом с вами узнаем попозже. Но вот этот кебабчик, вот этот вот маленький микро, он прям уже совсем хорош. Я его просто вот оставлю сюда, чтобы он продолжал греться, потому что внутри он сырой. Снаружи красивый, внутри сырой, знаю. Ну, давайте вернем и этот, там прогорел жир. То есть, как я борюсь с возгоранием? Безо всякой соли, безо всякого песка, без бутылок с водой, без всякой вот этой вот, извините меня за выражение, ерунды. Убрал мясо в сторонку и все, дал потухнуть. Прогорел жир и потухнет, куда он денется? Почаще переворачивать. Еще можно подвинуть уголь. Вот смотрите. Ну, у меня здесь без конца в одном и том же месте вспыхивает. Где-то здесь, видать, какой-то очень жирный кусочек мяса. Ну и уберем из-под него уголь. Но если бы я готовил обычный кебаб небольшими кусочками, то да, несомненно, очень острый уголь, очень сильный жар, очень близкое расстояние. Часто поворачиваешь и достигаешь успеха. У тебя шашлык зарумянится как раз к тому самому времени, когда мясо и внутри поспеет. Теперь смотрите, вот этот вот, который мы жарили на интенсивном огне, уже очень румяный. Его дальше жарить на интенсивном огне нельзя. Я этому дам, пожалуй, немножко отдохнуть. Пусть вот здесь полежит. А этот поставим на слабый огонь. Пусть доходит. Пусть доходит, потому что внутри еще сырое. Могу градусником проверить. Но, пожалуйста, поверьте мне так, как есть. Вот здесь еще есть кусочек мяса, совсем еще сырой. Давайте-ка поставим на интенсивный огонь и попробуем пожарить его быстро, часто поворачивая. А этот доводим до готовности. Пока то да сё, давайте вот этот шашлык снимем, да и посмотрим, как он у нас. Вот кусочек мяса. Смотрите. Отлично. Отлично. Это прям как надо пожаренный. О, ну-ка попробуем. Как жаль. Как жаль мне тех людей, которые жарят мясо насмерть до серого цвета. Потому что самый лучший шашлык – это вот он. А ребрышко, ну то, что было там внутри, ну понятное дело, оно-то было вареное, что его жарить? Его только для вкуса немножко прихватили, и оно супер. Кто сказал, что так нельзя делать? Кто? Какой из великих кулинаров написал закон, что вот так делать нельзя? Что нельзя сначала ребрышки подварить, подсолить, сделать их нежными, а потом обжарить. Можно. Можно и нужно. Мясо, которое не очень годится на шашлык, можно вот минут 20 поварить. Можно его просто даже оставить в горячей воде. Горячей соленой воде. И просолится, и приготовится как следует. Ну вот хорошо же. Ну смотрите, ну хорошо. Но лучше-то уже не придумаешь. Ну все, предел. Предел просто. А этот, который мы с самого начала запекали, ну он тоже, смотрите, чем отличается-то? В общем, дорогие мои, послушайте меня, пожалуйста. Это все очень хорошо. Но у меня есть к вам пару советов.
Если что-то не получается на мангале, рядом всегда должна быть духовка. И не надо мудрить. Не надо мудрить с шашлыком. Ребрышки на отдельном шампуре, мясо кусочками на отдельном шампуре, люля-кебаб на отдельном шампуре. Будет точно так же вкусно, как у нас получилось сейчас. Самое главное, не забыть посыпать салат гранатовыми зернышками. Вот теперь-то я могу вам сказать от всей души: больших вам успехов в труде, только продуманных, базирующихся на крепких знаниях кулинарных экспериментов и, конечно же, приятного аппетита! Дорогие друзья, если я что-то и сделал в своей жизни хорошее, то это кулинарные книги, которые я написал. Вот эти две занимали первые места на международных конкурсах, но дело даже не в этом. Когда их даешь кому-либо в руки, люди берут и говорят: дорого стоит, 1008 или 10. То есть люди оценивают их в 3 раза дороже, чем они стоят на самом деле. Но сегодня у меня для вас отличная новость. Скоро наступает летний сезон. Нужно будет готовить что? Шашлык. Для этого есть книжка «Мангал». Те, кто покупает книжку «Мангал» вместе с книгой «Казан», шикарная книга, между прочим, получают абсолютно уникальную книгу о марокканской кухне совершенно бесплатно. Знаете, что такое марокканская кухня? Кто полюбил узбекскую, кто полюбил азербайджанскую, тот полюбит и марокканскую. Потому что это как бы продолжение тех же самых блюд, только с абсолютно другим вкусом. Готовится очень просто. Готовится из тех же самых продуктов, из которых и мы в основном готовим, и с теми же самыми специями, что продаются у нас повсюду. Но получается что-то новое. А кулинария и есть наука о новых блюдах. Итак, «Мангал», книга «Казан», и вы получаете книгу «Таджин Кускус» о марокканской кухне совершенно бесплатно. Сама по себе эта книга стоит 3000 рублей. Но это еще не все. Вот здесь у меня есть книжка «Счастье кулинара». Во многом эта книга автобиографическая. Она о моем кулинарном становлении. Что я любил в детстве, что мы с супругой готовили в молодости, что мы любим готовить сейчас. Это книга о нашей семейной кухне. Но, разумеется, моя самая большая любовь – это плов. Итого, книга «Плов» и книга «Счастье кулинара». Кто покупает их вместе, получает книгу про марокканскую кухню опять бесплатно. Книги можно заказать с автографом. Вот эта книга нынче чемпион по продажам, потому что это самая новая книга, составленная по рецептам, которые вы выбрали. Вы смотрели эти рецепты больше всего в Ютубе, вы их чаще всего лайкали, вы чаще всего подписывали, просмотрев ролики с этими рецептами. 75 уникальных, самых вкусных рецептов вот здесь. Помимо этого, я хотел бы предложить вам очень интересную книгу о чеченской кухне. Эта книга так и называется «Кухня чеченского народа». Шикарный том. Опять-таки, что-то новенькое. Не то, что вы готовите всегда. Хотите развиваться дальше? Хотите узнавать что-то новое? Вот она. Книга о чеченской кухне. Кавказ, что может быть лучше? Лучше может быть только книга о баранине. Книга «Казан-баран» и моя самая первая книга, которая продается уже 17 лет. «Казан, мангал и другие мужские удовольствия». Так любит ее народ, что каждый год приходится допечатывать тиражи. К слову говоря, книга «Таджин Кускус» только кажется маленькой. На самом деле она чуть-чуть больше, чуть-чуть шире, чем книга «Казан-мангал». Вот она насколько больше. Вот она насколько шире. Точно такая же по толщине, отпечатанная на роскошной бумаге. Если кто-то захочет купить вот эти две книги, «Казан» и «Плов», разумеется, тому человеку я тоже подарю книгу «Таджин Кускус» совершенно бесплатно.
А если кто-то захочет купить 3 книги о чеченской кухне, а так часто бывает, люди покупают сразу несколько книг, а потом просят меня: эту книгу подпиши для Сергея, эту книгу подпиши для Рустама, эту книгу подпиши для Бориса. И все, у этого человека решен вопрос с подарками. Итак, хотите ли вы купить что-то для себя, хотите ли вы купить что-то в подарок друзьям, всегда есть выбор. Одну книгу берете себе, одну книгу другу, третью получаете бесплатно. Заходите в мой магазин stalik.ru. Книги мы знаете, как упаковываем? Во-первых, картонная коробка. Во-вторых, обязательно пузырчатая пленка. И только потом пакетик, в котором вам эту книгу и доставят. Все книги доставляют в идеальном состоянии. Не помятые, не порванные, как это бывает очень часто, к сожалению, в маркетплейсах. Я поэтому и решил, что больше мои книги в маркетплейсах продаваться не будут. Эксклюзивный продавец моих книг – мой магазин, где все под моим контролем – stalik.ru. Ссылка в описании.